все, поехали. Нормально. Куда наклонилась? Так должна быть. Я так настроил ее. Нормально стоит, камера. Смотрите, будете ехать сейчас, выйдете на дорогу, будете над рекой ехать. На поле не выезжайте, едьте прямо по дороге, на поле не заезжайте. Ну сейчас поедет спереди, за ним поедет. Да. А ты что, не едешь? Нет.
круче? Смотри, пускай. Не жмет ноги-то здесь?
Ну, здорово, Кать. Если бы на него забраться. Здоровый камушек оторвался.